Я, короче, сегодня туториал сделаю, как сделать, типа, такой свист. Но как бы руками свист. Сейчас покажу, все расскажу. Смотрите, берем правую руку вот так вот. Так вот ставим в форму ладошки вот так. И левой рукой вот такое же делаем. И вот так вот, как бы вот так кладем. И надо, чтобы получилось вот такое вот отверстие. И мы дуем вот так вот, не вот так вот вперед, а дуем сверху. Сейчас покажу, как это делать, как звучит. Смотрите. И другой рукой можно как бы гармошкой вот так подыгрывать. Ну вот, это все легко. Учитесь, главное, все. Пока все.